было время у нас неделя до игр с Днепропетровском. И, в принципе, подготовлены, изучили команду Днепропетровск, Днепрозор. Все в рабочем режиме идет. Как состав? какие есть проблемы сейчас? Ну, есть проблемы с составом у нас. Подвернул ногу капитан команды Питерсон. Я думаю, что первую игру с Днепропетровском он играть не будет, а доктор потом скажет диагноз по воскресенью. Работа. Незаменимых людей нету. И мы команда. Это командная защита, командное нападение. Я думаю, что мы справимся с этой задачей. Э -э настраиваемся серьезно. Знаем, что против нас будет играть полный состав Днепропетровска. Знаем, что допущены получены лицензии на игроков, которые не играли стартовый первые две стартовые игры. Поэтому со всей серьезностью готовимся к этим играм. По самому сопернику, как вы оценивали, то есть там есть литовцы, там есть американцы? Мы, у нас нет игр ни с литовцами, у нас есть игры с Запорожьем, у нас mm -hmm. есть игра Первым рогом. Ни в первой игре, ни во второй не играли литовцы. И не играл основной центровой. Поэтому очень сложно иметь полный рисунок этой игры. Но я думаю, что схема есть. Я не думаю, что они сильно поменяют схему. Единственное, что изменится исполнители. Ну, тем интереснее игра будет. Украинцы как-то вот полезно быть на энергию, то есть всегда определялись украинцами, молодыми, но они амбициозные. Да, я смотрел, очень хорошее впечатление произвели ряд украинских игроков, и на уровне, на уровне игрока сборной играл Корниенко, очень неплохую игру показывал Тимофеенко. Вот. понравились Мишула, понравился, понравился первый раз видел месяца, который играл в основном составе и довольно-таки неплохо играл. Поэтому Серьезная игра предстоит и готовимся с полной серьезностью.